Добрый день, люди добрые. Хочу вам рассказать одну очень мудрую притчу. Название притчи «Птица». Каждый день птица находила себе укрытие в ветвях сухого дерева, стоявшего посередине огромной, необитаемой пустыни. Однажды налетел ураган и вырвал дерево с корнями. И пришлось бедной птице пролететь сотни миль в поисках укрытия, пока она не прилетела наконец-то в сад, где журчала вода и благоухали увешанные плодами деревья. Мораль. Если бы сухое дерево уцелело, никакая сила не заставила бы птицу покинуть насиженное дерево. Выходите из зоны комфорта. Жизнь – это дистанция. Они сидели на одном и том же месте. Ну что, наверное. Вот как-то так. Доброго дня вам и прекрасного настроения.